Один человек сказал, что... говорят, что успех приходит к тем, кто умеет ждать. Вот поэтому я так много лежу на диване, жду успеха. Дорогая церковь, мы сегодня будем размышлять о лени, и в современном мире существуют такие две тенденции, способствующие все большему распространению лени в мире. Некоторые люди считают, что свободное время, ну это как бы основная их такая цель в жизни, а работу это воспринимают то как время, когда нужно его перетерпеть до наступления следующих выходных или до пенсии. А также существует огромный выбор всевозможных развлечений, компьютерные игры, телешоу, сериалы и так далее, которые могут отнимать у нас слишком много времени и вынуждать нас остав... ну, оставаться таким бездейственным. Отдых и восстановление сил – это необходимая составляющая здорового образа жизни, но когда слишком много этого, это влечет за собой негативные последствия для наших жизней. В Библии лень показана как состояние сердца. Детки, пожалуйста, если можно не ходить, быть рядышком с родителями своими – Состояние сердца, которое приводит к бездействию человека и постепенно разрушает его жизнь. То есть есть последствия. И лень редко выглядит опасной. Она часто маскируется под усталость и откладывание на потом. И первое, на что важно обратить внимание, размышляя об этой теме, что лень в Писании всегда поддается критике. Притчи, 19 глава, 15 стих. «Леность погружает в сонливость, и нерадивая душа будет терпеть голод». То есть ленивый человек, он так перестает божествовать, то есть он такое сонливое состояние, состояние безразличия, апатии, притупления ответственности за себя, за свою семью, за свою работу или служение. Человек, возможно, откладывает какие-то важные решения, которые давно нужно уже принимать. Не развивается, не следит за своей духовной жизнью, уходит такую в спячку. То есть тело есть, а человека вроде и нет. И в связи с этим разные последствия, материальные и духовные. Экклесиаст, 10 глава, 18 стих. От ленности обвиснет потолок. И когда опустятся руки, то протечет дом. Смотрите, дом, он разваливается за один день? Ну, обычно нет. Разве что там землетрясение серьезное, да, такое. То есть дом, он разваливается, не, не разваливается за один день. Небольшую трещину на крыше можно починить быстро, если не лениться. Но если игнорировать эту трещину, опускаются руки... Говорить мне все равно, и через время этот дом будет весь разрушен, то есть начнет гнить, там какие-то больше трещин появляться. Этот принцип, он работает везде. Семья без заботы, ну, отношения разрушаются в семье. Церковь без отношений, верного служения, такое, приходит безразличие. Ну и надо искать вообще возможности и включаться в служение, строить отношения с другими людьми. Если говорить о духовной жизни, то без такого бодрствования, то есть без чтения Библии, вот сегодня Слава говорил об этом, без чтения Библии, без молитвы приходит такая духовная пустота, работа без старания и обучение, это упадок в развитии, безразличие к результату на работе может быть. Второе, на что важно обратить внимание, лень способна привести к бедности. То есть это очень реальный плод лени, бедности. Притча 24 глава, 30-31 стих. Проходил я мимо поля человека ленивого и мимо виноградника, человека скудоумного. И вот все это заросло терном, поверхность его покрылась крапивою, и каменная ограда его обрушилась. То есть здесь описывается такой образ ленивого человека, который не, труди, не трудится над своим делом, над характером, над ответственностями своими. 32 стих. И посмотрел я, и обратил сердце мое, и посмотрел, и получил урок. Здесь очень важный момент. Автор не просто увидел, а он так приложил к сердцу своему. Учится на чужих ошибках. Мы не всегда учимся на чужих ошибках. То есть мы можем смотреть, а потом как бы делать так же. 33-34 стих. Немного поспишь, немного подремлешь, немного сложив руки, полежишь, и придет, как прохожий, бедность твоя, и нужда твоя, как человек вооруженный. То есть ты вел определенный образ жизни, и вот бедность пришла. Иногда как снег на голову. Как разбойник. Как разбойник приходит, и ты остаешься с, ни, с ничем. Третий момент ⁇ это слишком длительный сон может привести к отсутствию успеха. Я не говорю о том, что вы там раз поспали, это уже большая беда. Но есть люди, которые любят поспать. Делают это много. Притча 10 глава 5 стих. Собирающий во время лета... Сын разумный. Спящий же во время жатвы сын беспутный. Сон во время жатвы означает упущенные возможности и безответственность, за которые позже придется расплатиться. Принцип, смотрите, относится в жизни э, в целом к разным сферам жизни, к учебе, работе, духовному росту. Важно действовать, когда Бог дает возможность. Я знаю, что вот человек даже заболевает, один человек может просто сериалы смотреть, а другой человек может хорошую книгу читать. Ну и таких примеров очень много есть. А если часто болеешь, то представьте, там, ну, пересмотрел много сериалов или прочитал несколько книг, и это может быть благословением для твоей души. Я знаю, что трудно читать, но это может быть благословением. Четвертое. Усердный труд людей был частью Божьего плана даже еще до грехопадения. Вот это очень важный момент, потому что некоторые думают, что после грехопадения, вот, вот мы бедные мучаемся с работой. Положительная природа труда – это вообще частая тема в Библии. Бытие, 2 глава, 15-16 стих. «И взял Господь Бог человека и поселил его в Эдемском саду, чтобы возделывать его и хранить его». То есть возделывать и хранить его – это нужно трудиться. И заповедал Господь Бог человеку, говоря, от всякого дерева в саду ты будешь есть. То есть плоды этого будут, труда. Второе Фессалоникийцам, 3 глава, 10-12 стих. Когда мы были у вас, то оставили вам правило, кто не хочет работать, тот пусть и не ест. Все очень просто. Верующие люди, у которых есть силы и возможности для труда, должны трудиться. Нет такого, что я не создан для работы. Ну, у меня был разговор с одним человеком, он очень прямо мне говорит, взрослый мужик. Говорит, я не создан для работы. Важно отметить, что Павел здесь говорит о, о тех, кто не хочет трудиться, а не о людях, не способных к труду. Ну, бывают разные ситуации. Бывают ситуации. Э когда состояние здоровья у людей или трудные обстоятельства, и церковь обязана позаботиться о таких людях. Но ни мир, ни церковь не обязаны помогать лентяям. В нашем обществе те, кто не хочет работать, часто содержатся за тех, кто усердно трудится. Отсюда очень много слабостей в нашем обществе. То есть разводы, блуд, преступления, безнадега такая, бессмысленность существования и горечь. Однако мы слышим, что некоторые среди вас бездельничают, Павел дальше продолжает, не занимаются никакой работой, но вмешиваются в чужие дела. То есть они сами ничего не делают, но вот вмешиваются в те дела, которые там люди с ними трудятся, допустим. Мы требуем, и мы увещеваем таких во имя Господа Иисуса Христа спокойно работать и зарабатывать себе на пропитание. Не желая продуктивно трудиться, эти люди они вмешивались в жизнь других членов церкви, став бременем для тех, кто работал. Это стало мешать любви, согласию в церкви, к эффективному такому свидетельству общины. Для того, чтобы сохранить это драгоценное единство, Павел обращается к этим людям. Работайте в безмолвии и ешьте свой хлеб. Они, они должны были успокоиться, перестать вмешиваться в дела других людей спокойно, усердно трудиться, и так они перестанут быть бременем и станут благословением для церкви, способствуя согласию в ней. Пятое. Богу угоден труд, совершаемый с, энту, с энтузиазмом для Его славы два стиха прочитаю. Римлянам 12 глава, 11 стих. «Вы сердие не ослабевайте, духом пламенейте, Господу служите». Не ослабевайте, да, духом пламенейте. 1 Коринфянам, 10 глава, 31 стих. Итак, идите ли, пьете ли, или что иное делаете, все делайте во славу Божию. Не просто как-нибудь делай. С энтузиазмом, ревностно, страшно. «Вам мне дали это служение. Слушайте, убирать можно по-разному в помещении. Кофе можно э, по-разному готовить. Репетировать можно по-разному. Проповеди можно по-разному готовиться. И также касается работы. Шеф не видит делаю, шо, как хочу. Только шеф зашел, раз, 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 пошла работа, задвигался. Шеф, о, молодец, как, как работает хорошо. Шестое, время это божий дар. Мы не всегда так относимся, относимся к времени. Время это божий дар, которым нам следует, следует пользоваться с мудростью. Ефесянам 5 глава, 15-17 стих. Итак, смотрите, поступайте осторожно никак не разумный, но как мудрые дорожа временем потому что дни лукавы. Итак не будьте нерассудительны но познавайте что есть воля Божия смотрите верующий человек должен жить осмысленной жизнью никак вот просто вот по течению где-то использовать время для добра и для духовного роста принимать мудрые решения и стремиться понять и исполнить волю Божью. Не жить поверхностно или под влиянием мира. То есть мы можем быть верующим человеком, но находиться под влиянием мира. Или как-то вот поверхностно жить. Седьмое. Внутренняя дисциплина – это черта характера, которая позволяет достигать поставленных целей. Нам не всем нравится слово «дисциплина». Но дисциплина должна быть должна быть на работе, должна быть в наших семьях, должна быть личная дисциплина, должна быть дисциплина в церкви. 1 Коринфянам 9 глава 24-27 стих. У меня в современном переводе, можете открыть свой. Вы ведь знаете, что в соревнованиях по бегу много участников, но только один становится победителем. Поэтому бегите так, чтобы получить награду. Каждый участник при подготовке к состязаниям отказывается от всего и делает это ради получения тленного венка. Мы же стремимся к венку нетленному. Поэтому я не бегу бесцельно и не бью кулаками по воздуху. Нет, я тренирую свое тело Подчиняя его себе, чтобы возвещая радостную весть другим, самому не оказался недостойным награды. Христианская жизнь ⁇ это духовный путь, требующий дисциплины, самоограничения и ясной цели, направленной не на временный успех, а на вечную награду и верность к Божьему призванию. Не всегда хочется читать Слово Божье, не всегда хочется молиться иногда уставший очень сильно. Но дисциплина, она приводит к плодам определенным жизни. И ты исполнен Духом Святым, и ты духовно растешь, и ты можешь послужить не только своей семье, ты можешь быть светом и солью на своей работе, на своей локации, в церкви. Нет дисциплины, не читаешь Слово Божие, не молишься, пропустил пять раз собрания в церкви и так далее, и так далее, и так далее. А потом сам себя не узнаешь, как ты в этой ситуации поступил, как в этой, где-то там сгневался, где-то еще как-то поступил. Восьмой. Апостол Павел показывал пример усердного труда. Второе. Фессалоникийцам Третья глава, 7-9 стих. Вы сами знаете, как надлежит следовать нашему примеру. Мы не проводили время праздно, когда находились у вас, и не жили на чем-то издивении. Ну, то есть не жили за ваш счет. Мы трудились до изнурения день и ночь, чтобы никто из вас, никого из вас не обременять. Мы поступали так, несмотря на то, что имели полное право на помощь от вас. Ну, как служители Божьи, они могли полное право иметь на обеспечение тогда. Но мы хотели показать вам пример. То есть Павел, и не только Павел, ему помогали люди, делал палатки тогда. Павел хотел показать на своем примере и научить других ответственному и трудолюбивому образу жизни. Есть очень много таких примеров библейских. Я говорил по поводу Адама, который трудился в саду. Иаков работал у Лавана, чтобы жениться на Рахиле. Это в бытие 29 главе, сказано в 20 стихе. Иаков 7 лет тяжело работал. Он не ленился, не жаловался. Время ему вообще показалось коротким. Представьте, 7 лет пролетели. Потому что у него была цель и была любовь. Израильский народ работал от всего сердца, восстанавливая Иерусалим после атак Вавилона. Неемия, 4 глава, 6 стих, прочитаю, там его нет. И мы построили стену, и вся стена была соединена до половины своей высоты. Потому что народ имел усердие работать. То есть не просто усердно работали они. Когда есть усердие, единство, в данном случае весь народ усердно трудился, работа движется вперед, даже несмотря на трудности и сопротивление. Было очень много сопротивления разного. Смотрите, несколько практических шагов. Прочитаю. Их намного больше есть, такие самые простые. Сосредоточиться надо на Боге и окружающих вас людям, людях, а не на себе. То есть когда фокус на себе, легко лениться. Как только перед вами возникает новая задача, важно приступать к ее выполнению. Преодолеть вот эту первоначальную бездеятельность. Это самый сложный момент. Это значит устранить самое большое препятствие на пути к завершению работы. Я приведу вам пример. У меня один из моих близких знакомых, он руководитель компании, которая взаимодействует с YouTube очень плотно. То есть там большой офис работает. Вот все блогеры, большинство украинских блогеров, они работают с, с ними, с их компанией. И он говорит, что мы проводили громадное количество семинаров, обучающих для начинающих ютуберов. И говорит, что большинство сквозь дистанции, не сделав первого видео. Просто. То есть они даже не, не попробовали. То есть они пришли на семинар, обучились там, на конференцию, но не сделали первый шаг. И он говорит, вот вы сейчас придете домой, вот попробуйте сегодня снять самое простое любое видео. Самое простое. Но преодолев этот шаг, больше шансов, что вы продвинетесь дальше. То есть многие не делают этого первого шага. На протяжении недели записывайте, чем вы занимаетесь каждый час в течение всего дня. Пересмотрите и оцените, насколько мудро или не мудро вы используете свое время. Иногда вот у нас спросишь, как ваша неделя прошла. Я все время был занят, я все время там очень много делал. Но на самом деле, если вы будете все записывать, вы удивитесь, как ну, какие-то дни у вас были достаточно свободные или это заняло не так много времени, как вы себе представляете. Факты наши лучшие друзья. И тогда мы можем потом планировать какие-то недели и более эффективно использовать Богом данное время. Оцените, насколько вы ленивы. Я скажу, что у нас сегодня даже будет тест небольшой. Есть разные тесты, это такой более простой вариант. Причиной нашей э, недостаточной мотивации может быть физическое недомогание. Надо оценивать, э, проконсультироваться, может, нужно с какими-то специалистами медицинскими. Э, потому что, ну, может быть, это влияет на вас. Там разные есть дистонии и так далее, и так далее. И, может быть, какие-то элементарные шаги улучшат ваше состояние физическое. Хорошо, дорогая церковь, сейчас мы пройдем тест. Э, насколько ты ленив, тест называется. Что вам понадобится для этого теста? А вот, спасибо, да. Что вам понадобится для теста? Ваш телефон или блокнот с ручкой. Вам нужно будет просто выбирать букву, которая ближе всего относится к вам. Первое. Ты просыпаешься утром и понимаешь, что можешь поспать еще 30 минут. Что ты делаешь? Сразу встаю. Несмотря на то, что там 30 минут, ты все равно сразу встал, пошел зубы чистить, там и так далее. Или ты Б, это ты переводишь будильник еще один раз. И В, перевожу будильник несколько раз. Ну, допустим, перевел будильник еще 10 минут поспал или все-таки еще потом несколько раз. Выберите букву, какая ближе всего к вам. Все справились? Идем дальше. Сестра Нина, вопросов нет, а просто букву, да. Эм. Нужно сделать важное, но не срочное дело. Делаю сразу. А, Б, откладываю на потом. Откладываю, пока не станет срочным. Кто? Какую букву отмечаете? Мы спрашивать результата не будем. В семьях можете поделиться результатами. Как часто ты говоришь себе сделаю завтра? Редко, иногда или часто. В Америке когда-то был ролик очень популярный, там что-то один с другим делится человек какой-то идеей, он говорит: "Да, супер, но не сегодня". Сразу так отвечает. Мы так часто можем говорить: "Да, но не сегодня". Четвертое. Свободное время ты чаще всего проводишь с пользой. Учеба, спорт, хобби. А. Б. В смешанном режиме. Да, как бы что-то полезное, что-то не очень. В. В телефоне лежит. Вот так. Милого узнаю по походке. Из а. Пятое. Если задание кажется скучным, то есть бывают такие задания что просто скучно очень делаю через силу делаю частично не делаю вообще твой рабочий стол или комната а в порядке иногда беспорядок постоянный хаос Да. хорошо. Теперь смотрим на результаты. Больше А, если у вас ты не ленив, ты просто умеешь отдыхать. Больше Б, у тебя умеренная лень, как у большинства людей. В вы профессиональный прокрастинатор. Сложное слово. Тот, тот который все важные дела откладывает на потом, зная, что потом будет хуже. Говорю, некоторые расстроились, кто-то посмеялся. Друзья, смотрите, лень это не безобидная слабость. Это такой тихий враг наш. Который ну, крадет наше будущее с вами. Но Бог, Он дает силу побеждать ее. Даже когда сил, кажется, нет, ты с Богом. Ты можешь наставить свое сердце и потрудиться над тем, над чем нужно потрудиться. Хотел напомнить вам стих, его здесь нет, Филиппийцам, но вы его хорошо знаете, 4 глава, 13 стих. Все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. Все могу. И скучную работу выполнять, и служить, когда сил нет, и в семье прочитать Библию ребенку, когда. Кажется, что ты на последнем издыхании сам после работы пришел. Все могу укрепляющее меня Иисусе Христе. И жену за свидание пригласить, хоть не знаешь куда. И кажется, сил нет. Ну, серьезно, я, смотрите, я такой же человек. Я испытываю эти все вызовы сам, которые я озвучиваю. Кажется, сейчас там запланировал, сейчас проведу бывает здоровье пошатнулось, бывает что-то не сделал до этого, то, что планировал и надо делать. Давайте сегодня каждый вот спросим себя, ну это такое личное, личное размышление, в чем я стал ленив? Может быть не было стал. В чем я стал ленив? Может быть, это духовная жизнь, может быть, это... Хотя оно все перемешано, конечно, связано. То есть, может быть, на работе, может быть, в служении, может быть, в семье, где-то колеса спущены, уже едешь. Что Бог давно просит меня сделать? Может быть, Бог давно разговаривает с вами. Говорит, тебе нужно в этой сфере изменения. И смотрите, какой маленький шаг послушания я могу сделать уже сегодня. То есть не откладывать там на следующий месяц, а сегодня какой-то простой шаг. Ленился в чтении Слова Божьего. Сегодня пришел и делаешь этот маленький шаг, прочитал один стих из Библии, помолился. Пусть Господь даст каждому из нас усердие, верности и живой веры. Аминь.